Привет, товарищи! Сегодня суббота, я работаю потихонечку. В общем, какие новости? Скажу новости, сейчас поговорим о Ямахе. В общем, что по этому скутерцу? В общем, дело такое. Чуваку в любом случае менять вал, потому что резьбы там нет. Что другое нарезать не вижу смысла, так как это уже, она не будет так гайка держать, мне кажется. И нарезать, ну, хотя в принципе можно и так нарезать. Так нарезать. Нужно же проточить на станке. В общем, мотор разбирать по-любому. Вот. Я позвонил, сказал так и так. Сколько будет стоить хороший вал. Короче, в районе 8,5-9 тысяч обойдется вот это все дело. И на редукторе поменять подшипник. В общем, не дешевое удовольствие. Честно, мне очень жалко мужика этого. Очень жалко. Да. Поэтому вот так все печально. Будем ремонтировать. Он согласился, будем ремонтировать. Ну, делать так делать. Поставил мотор на свой 5БМ. На свой огурец. Это чужой огурец, но это не огурец, это у нас Yamaha Jog Poch. Вот такой же мотор. Вот. Поставил сюда. Короче, этот комбо-резь пошло. Разбирал же мотор этот, все нормально. Ну, правда, пневмо и все откручивал. Вот, сейчас собираю, не накручивается гайка. Резьба какая-то поврежденная. Думаю, блин, да что за фигня? Вал не трогал, вообще ничего с ним не делал. Никогда по валу не бью. Блин, пришлось. А шаг не 1,5, как на всех, а 1,25. Вот. Сделано для того, чтобы не откручивалось. Более мелкая резьба. 10-я резьба, шаг 1,25. Поехал Димона метчик взять. Вот, то есть лерку взял, чтобы нарезать резьбу. Нашли мы такую с шагом 1,25. То, что нужно. Такая же, кстати, резьба на всех дио, тактах, лидах со стороны генератора. А на танковальной еще и со стороны вариатора. На танковальном моторе. Вот, это везде они применяют. Вот собираешь дио, эти Ямахи, и, блин, вот, как и везде, в чем-то плюсы, в чем-то минусы. Где-то сложно. Вот меня в Ямахе немного раздражает. Ну, это поначалу, по незнанке еще, когда разбирал, тоже эту хрень выбивает. И нужно хорошенько щеткой почистить. Вот это наша втулка, в которой вставляется ось. Она проходит между двух половинок картеров в подшипниках. Вот, тоже, кстати, очень грамотно сделать. Подшипники хрен изнашивается. Грамотно сделано. Не так, как стальные блоки на этих дио постоянно и китайцах выходит из строя. Вот. Мотор поставить проще простого. То есть мотор у нас стоит на центральной подножке. Ну, как и на китайце. Только на китайце, блядь, дебилоидные болты снизу. На 139-м моторе, если его брать. Дебильные болты снизу. 2 болта. Здесь я подкатил. Вот так амортизатор сюда вот упер. И вот эти места, куда наставляется ось, они практически совпали. То есть нужно чуть-чуть пошевелить и вставить. То есть настолько просто, настолько удобно его ставить. В этом Ямахе, конечно, большой плюс. Огромному минусу этого двигателя я отнесу сальник со стороны вариатора. Это просто жопа. Его и вытаскивать жопа. Ну, при неразобранном моторе имеется в виду. То есть, если сейчас вот мне поменять сальник, достать его оттуда проблематично. Вот. Потому что он находится в глубине, и там есть выступ. Кто знает, кто эти моторы лазил. Вот сейчас мы посмотрим. Сюда заглянем. Вот. Смотрите. Вот сальник, видите, находится в какой жопе. Он широкий, и вот выступ. Так. Ну, вот получается выступ вот этот.
И засовываем-то его с этой стороны. И получается, он сквозь этот выступ проходит, делает так чпок. И вот в том месте он становится. Я вот не знаю, помню, на трикоджишках мне попадалось, стояло здесь стопорное кольцо. Вот там есть бороздка, да, под стопорное кольцо. На этих моторах, смотрю, нету уже. Но и на трикоджишных бывает нету этого стопорного кольца. Чтобы сальник у нас сюда не выходил. В общем, вот такая вот загвоздка хитро выдолбанная. Вот так вот, товарищи. Ну и со стороны генератора тоже до хрена что снять надо. Побольше, чем на Дио, чтобы вытащить. То есть в плане ремонта пригодности, не ремонта пригодности, а ремонта, удобства, Yamaha, конечно, отстает от Honda. Honda намного проще ремонтируется. То есть ко всему есть доступ. И минимум снимать. В этом Yamaha. Но по надежности мотора, конечно, Yamaha превосходит. Превосходит. Пока не попадет каким-нибудь, как вот правильно кто-то написал. Вы, говорит, возьмите скутер у какого-нибудь ФЗМщика вот этого. Что они с ними вытворяют. Вот это точно труха будет. И тогда вы поймете, что такое хлам. Это действительно было сказано. Да, потому что таких у нас ездят прилично. На них смотреть страшно. Как-то день так начался не очень. Хотя сегодня такое рабочее настроение. Ну, Yamaha порадовала. Подкинул новый аккумулятор. Але it's good. Все, молодец. Что не так? А, слетел что ли? Не понял. А, во. Клемма отошла. Все. Буду сейчас собирать да выставлять. Блин, вчера с этого мопеда капец, такую косячину сделал, пацаны. Блин, вот прям сердце кровью обливается. Блин, не могу об этом говорить. О, посмотрите, какое сиденье на нем. Его офигительное стояло здесь, блин. Я подъехал на этом мопеде, разогрел его и глушаком припалил. Сука, так обидно. И у меня даже такого чехла нет. Капец. Не то, что даже нет, блин, хрен с ним. Мне жалко, просто этот чехол классный. Вот такой же чехол стоит. А, хотя подожди, это уже не родной. Но он такой, блин, хороший. Он прям цельный какой-то. Блин, жалко, короче. Ладно, что ж делать. Бывает в жизни огорчение, а бывает и не огорчение. Все буду собирать. Фара единственное у него китайская, я так понял. Что и она как-то выгорела, не серой стала, а белой. Попробовать им немножко полирнуть можно. А так пойдет баян. Сегодня выходной день, и мы решили проехаться. У нас Гагаринский парк в Симферополе есть. Это вот озеро прям в середине парка у нас. Тут торговые центры различные. Привет. Утки, посмотри, какие большие. Красивые, так большие и красивые. О, смотри, зеленая. Вот такая красивая зелененькая. Вот такие красивые зеленые. Отойди аккуратнее. Зеленые красивые обычные. Ой, дергается камера, когда приближаешь. Ну, красивые. Обычные тоже красивые. Ну что, пошли на катамаране покатаемся? Да, пошли. Все, идем. Ну, короче, мы... Я буду крутить в этот раз. Что? Попробуйте. Я хочу тоже
Блин, погода сегодня бомба просто. Градусов 17 есть, да, наверное? Да, сегодня 17 обещали. Поплыли. А это у нас что? Домик для уточек? Поехали посмотрим. Фу. Нифига себе. На скутере проще кататься. Там не надо педали крутить. Да для кого домик-то? Ну, для уток, наверное. Для уточек? Их кормят тут? Да, наверное. Поехали. Вон уточки наши плавают. Красота. Папа у нас рулит. Давай поближе подплывем. Они убегут. Красота. Лебеди. Красивые. Как кобылка красивые. Красавица. Тихо, тихо. И серые, смотри. Серенькие и беленькие. О, я вижу лапки. Смотри. А у того лапка поднята или что-то. Так, ну что, поплыли под мостиком. Ударишь под мозг. Никита, смотри, не ударься. Никита, нагнись, а? Купаться запрещено. Я же вам говорил, можно не наклоняться. Ух, Я даже дедушке и бабушке говорю. Да, ну особенно когда утро пойдет. порасписывали все. А что вы не красиво? Вы поплыли за кутком. Что вы там? Что это? Пошли в космос, там щетка. Такой же. Все бы хорошо, блин, ну педали крутить. Давай не крути, я буду крутить. Моторчик надо Ты рули, а то я дело выруливаю. от дырочка сюда всунуть Кстати, и погнали. тут... А что за замки на мостах? Погодка сегодня сказка. Замки на мостах. Да нет. А тут... Ну да, такая. Главное телефон в воду не уронить. Остальное пофиг. Они все зеленые, просто так отливаются. Такой цвет фиолетово-зеленый. Фиолетово-зеленый. А вот отсюда зеленый прям яркий. Я тебе говорю, посмотри. Фиолетово-зеленые они. Как хамелеоны получаются. Красивые. Ой, красавцы. Я люблю таких. Идемте туда. Зачем? Мы накатаемся на катамаране. Думаю, надо заснять все это дело, потому что вот сколько жили в Украине, вот этого всего не было. Как бы кто ни ругался, но все же, смотрите, целый комплекс тренажеров построили. И это все бесплатно, ребят. Звучит, конечно, дико, я понимаю, но... Да. Наконец-то я прибыла. Несмотря на то, что сегодня воскресенье, выходной день, да еще и праздник там народного единства, как в России такое существует. Вот. Народу здесь немного, да? Что странно. Слушай, о чем это говорит? Вспомни раньше, сколько здесь людей было по выходным. Просто. А когда праздник, здесь вообще просто аут. Потому что при России... Тихо. Черепахи Молчи, я разговариваю с папой. Потому что при России получилась возможность у людей покупать машины. Потому что не было возможности при Украине. Юль, что ты говоришь? Ну и поэтому все поехали по ЮБК, кто-то в Севастополь, кто-то куда угодно поехал. А мне кажется, еще одна из причин, то, что сейчас все дети, вот это, телефоны, планшеты, компьютеры. О, пойдем там посмотрим. А его не было, кстати, как давно его поставили? Его не было никак. Пойдем посмотрим. Он стоял. Танк. Ну это его уже при России поставили. Я ж помню, его не было никогда. И памятник при России поставили. Ну, памятник это я даже присутствовал. Здесь приезжал этот с партии «Справедливая Россия» чувак. Забыл фамилию его. Тут. Всем тут патриотизм пропихивали всем. Папа даже не фотографирует. Ксюш, давай, салютик делай.
Салют делаешь, Ксюш? Давай. Класс. Давай еще. Стой, дерево. Во, выходи. Ой, классно. Пойдем посмотрим памятник. Посмотрим танк. Памятник Маргелову Василию Филипповичу. Герой Советского Союза 44 года во время Великой Отечественной войны. 12 мая 45 года без единого выстрела заставил капитулировать 32 тысячи солдат и офицеров дивизии СС «Мертвая голова». Великая Германия и первая полицейская СС. Эсэсовцы были поражены храбростью русского генерала. Детишки облепили танк. Ксюша уже полезла. Давай. Облепили весь танк. Сюня. Всегда поражался креативности некоторых людей. Пошли. Морду с москвича к скамейке прибабахали. Официант, повар, помощник повара. О, надо идти. Надоело эти мопеды ковырять. Пойду поваром, официантом. Правда, людей там у них нету ни хрена. Одна из достопримечательностей. Сделали памятник Екатерины. И вот такие вот замечательные фонтаны. Не надо. И вон, Пойдем, бьющие из-под земли. Молодцы. Люди приходят тоже вот так в выходные отдохнуть, посидеть. Вон пришли какие-то, похоже на афганцев, не знаю, поют песни. Негативные моменты. Наш Салгир, видите, заросло все. Люди кидают бутылки, банки, вон, кроссовки даже валяются. И воняет. Свиньи, одним словом. Что скажешь? О, теперь уже тепло и более-менее. Работает. Барахолка сегодня сюда переехала. Тут военные бинокль. Военные? Монеты продают. По виду я могу... Огонь, трасса, молодец. Колесо переднее не спускает вроде. Отлично. Так. Ох, это пластмасса, блин, гребаная. Все. Скустер новый. На этом все. Долгожданный понедельник. Но сегодня у всех выходной, как бы, ну, у меня так, я сам себе выходной. Захочу выходной, захочу не выходной. Вот. Сегодня что? Сейчас уже час дня, я приехал только что. Ездил, покупал запчастюлики на этот мотор. В общем, купил все самое лучшее, что есть в городе. А именно подшипники Койот. И выходи давай. Да что ж такое, блин. Так хорошо утаскивался. Вот. Якобы такие же, как вот стоят. Я с собой взял образец. Хорошо, вот человек... Где он делся? Вот он. Это вот тот, который стоял у нас. Japan Koya родной. Это стоял, елки-палки, на моем джобе, который... Тут такая же маркировочка углубленная. То есть, ну... Один хрен сейчас, сами знаете. То есть, ну там с человеком, вот, который продает подшипники, там можно разговориться конкретно. Ему говоришь оригинал. Заводы давно все в Китае, в Тайване, там и т.д. и т.п. В общем, так же как и НТН и прочее, прочее, прочее. Сальнички взял
Картека, зараза, что-то дорого. В раз, по-моему, дешевле он говорил. Взял 2 комплекта с запасом. Пусть будет на Ямаху. И на Диву взял 1 комплект. На Диву, правда, идут черные. Картека. Ну, явно видно, что не вот это фуфломет, вот это вот китайский. 100-200 км и все. Но сальник, правда, вот самое интересное, что это большой сальник, да, под толстый вал. Большой сальник стоит 200 рублей, а маленький 220. Опа, иди сюда. А маленький 220. Вот. Ну, очень мягенькие, хорошие, классные просто. Вот такие пирожки. Вот. Короче, коленвал это жопа. Ребята, шенге вот этих, которые я советую, их нету, блин, нигде. Затопился сейчас. Замерз, пока катался, блин. Сколько здесь? Сейчас поднялось. Было 13 градусов. Немножко, думаю, протоплю. Вот. В Леры на венгерском 3500. Этот самый, как он называется, Вланд Рейсинг, полнощекий. Вот. А заехал коллегу, вот тот, что занимается в основном мотоциклами, питбайками, всей этой требухой. Вот. У него тоже есть запчасти. И вот он говорит, возьми вот этот, не пожалеешь. Этот лучше, чем Вланд. Но я тоже слышал, что это скутер М Nice Rich, тоже 3,5. Но он реально, ребят, крутейший. Он крутейший. То есть вал, он даже с сепаратором здесь идет. Говорит, ты возьми. Он прям, знаешь, как говорит, он говорит, типа, там у него был шенге, ну и тоже не было этого, не было наджога шенге, те, которые я беру. Ни МСУ нету, Тайваня нормально нету, блин, прикиньте, нигде. То есть у меня без вариантов. Вот, 3500. Тоже 3500, как и Вланд. Он говорит, возьми вот этот. Шенге, говорит, это, он говорит, это москвич, говорит, на шенге, а это, говорит, BMW. Этот поставишь, он будет ходить столько же, как японский. Ну, это, конечно, он преувеличил. Ну, то есть, хвалил он его, а человек разбирается. Вот. Вот такие вот пироги, товарищи. Так что будем ставить сюда крутейший лютейший вал. Вот. Так что джок с корзинкой повалит. Все, ставим хорошее. Блин, ну мужика мне жалко. Блин, я вот... Правда, он такой любитель поговорить. Вот он зашел, и час я его выправить не могу. Это уже 2 раза так. Сейчас быстренько перекушу и буду уже потихоньку его разбирать. А, надо свой джог. Я, кстати, ездил на вот этом джоге сейчас в город. Прекрасно себя показал. Я им доволен. Единственное, 2 минуса, которые даже не 2, а сколько? Давайте считать. Смотрите, амортизатор задний, ну, труба. Он вот так вот скрипит. Сейчас покажу. Он, во-первых, был мертвый. Когда я его только собрал, он стоял, не знаю, закис. Вот так он там трещит. Короче, жуть адская. Надо его поменять. У меня есть, слава богу. Вот. Далее. Колесо спусковое я сделал. Спидометр не работает. Это 2, да? Амортизатор 1, спидометр 2. 3. Это дребезжат колодки. Ну, это может быть пружинки надо. Но я колесо все равно буду снимать. Буду смотреть, что спидометр почему не крутит. Вот. И 4. Это вот едешь, вот это вот так дребезжит, блин. Вот реально колодки не так дребезжат, как отсюда этот звук. И вот просто едешь, вот так рукой придерживаешь, все, мопед тихо-тихо, мирно едет. Только отпускаешь по кошкам, вот это жесть. До сих пор Ямахи делают вот эти зацепы, до сих пор, ну, вот современные Ямахи тут опять делают эти зацепы дебильные, которые ни хрена не держат. Буду все садить на силикон. И все, аппарат работает. Кстати, кто-то там спрашивал, для чего вот тут у Ямахи всякая херня. Смотрите, друзья, вот мы блокируем. Рычажок. Смотрим на замок внимательно вот сюда. Раз. Одним движением руки мы закрываем замок. И вот здесь вот то, что как раз таки ты и спрашивал там кто-то. Вот этот рычаг, он
трос тросом сюда выдвигается. Внутри он блокирует ток-драйвер. Сейчас я тебе покажу. Сейчас я покажу тебе. Вот. Вот смотри. То есть рычажок. Вот он в крышке. Опа. Блин, не хотел руки пачкать. Вот он. Он раз так поворачивается и попадает на этот зуб и блокирует. То есть мы блокируем этим движением замок и ток-драйвер. Все просто. Все очень просто. То есть понял, да? Этим рычажком мы блокируем замок и заднее колесо. Вот. Все, оно не крутится у нас. Вот, слышишь? Все. А где я ключ дел? Теперь что делаем? Здесь еще один замочек. Мы его вставляем. Оп. Все. Доступ. Ага. Сейчас еще раз. А там механизм надо смазать. О, блин, сегодня дело отскакивал так. Опять закис. Молоденько. Во. Все. Ой. Ага. Там, видать, в колесо не попало. Ну, в общем, принцип вы поняли. И все, разблокируем. Что удобно на Ямахе сиденье. Замочка открывается. Чик. Все готово. Садись, катайся, не хочу. Все блокируется. Хороший аппарат. Сиденье реально вот как двухместное. На нем прикольно ездить вдвоем. Более-менее комфортно, скажем так. Кстати, выехал, как начал коптить. Я доехал аж, километров, наверное, 10 проехал, он еще коптил. За мной, блядь, такой дымяра был. Обратно ехал, все. Прогорела труба. Этот же ездил до последнего. Масло сжрало, блядь. Ой. Он же как дедушка всегда так потихонечку полз. Короче, забилась, там вся в масле труба была. Прогорел. Сейчас. Все, мотор сейчас буду разбирать все. Отмывать. И, наверное, завтра уже собирать. Вот. Привезли сипушку на ремонт. Непонятно, что с ней, говорит, работала. А, что-то попали в ДТП. Что-то лапка оторвалась. Там, короче, что-то наговорил. Все, говорит, перестала заводиться. Все проверили, вроде все есть, но не заводится. Компрессия хорошая, так на ощупь. Даже слишком, я бы сказал. Очень такая хорошая. А вот. Этот самый. Говорит. Опять же. Вот. Да, я сейчас сижу, размышляю. Вот привезли вы на СТО автомобиль. Надо поменять шаровые. Сколько стоит поменять шаровые? Вам говорят сумму. Привозят скутер. Он не заводится. Сколько будет стоить сделать? А я знаю, что там. Смотря сколько мне придется провозиться с ним. Причем было сказано так, то что завести надо, не работает датчик бака, сделать датчик бака. Что еще он сказал? Купить центральную подножку, подставить. И купить аккумулятор, поставить аккумулятор. И всего вышеперечисленного я только знаю, сколько стоит аккумулятор. Центральная подножка, я не знаю, если она вообще в продаже. Может быть, придется бэушку искать. Благо, что на Сепе вроде их хватает, этих центральных подножек. Вот. Примерно, да, можно скинуть, прикинуть, сколько будет подставить. И аккумулятор поставить. Там это все мелочи. Вот. И там пружинку, да, эту купить. Чтобы завести, что мне нужно? Что мне сюда нужно? Здесь может быть и
поршневая накрыта, может быть по электрике что-то. То есть что угодно. Поэтому вот так вот. Будем ковырять, как говорится. Но сначала вот эту Ямахацу. Пользуясь возможностью, расскажу. В общем, скутер у человека в одних руках. Брал его контейнерным. Вместе с братом, он сегодня на нем приезжал, на скутере брата. Правда, этот человек весит, ну, на вид, ну, 130, я думаю, точно он весит. У него проблема с ногами, как бы, это его основной, как он говорит, это мои костыли. Вот. Это страшно, конечно, такое видеть. У него, как бы, стерлись там суставы. В общем, очень больно ему ходить, очень больно. Он с палочкой ходит. Вот. Ну, это так, отступление. Немного. Я сегодня, ребят, честно признаюсь, я был очень разочарован, что нету хороших запчастей у нас. То есть даже вот эти валы, которые я советую, у нас в городе практически уже не найти. Я не знаю, они вымирают. Вот на этом венгерском Валера привез кучу валов, вот этих вот SE, которые я показывал на 3/4, где шлицы слезались. В синей коробке с серебристой полосочкой. Говнище. Он говорит, не, вот эта партия хорошая, с хера ли она будет хорошая. Вот, он пропихивает свой влант. Влант, ну, 3500, ребят. Человек работает охранником, как бы, ну, в его положении, как бы, хрен куда толком не устроишься. Вот. Получает, ребят, 10 тысяч. 10 тысяч зарплата у человека. Вот. Ну, благо инвалидность, пенсия, как бы, ну, представьте. И хочется, конечно, поэкономнее все это сделать, как бы, ну, и более-менее нормально, и поэкономнее. И не получается, вот 3500 пришлось отдать за вал. Никогда еще я... Нет, один раз ставил влант, и он мне даже не понравился. На 27-ю, видео у меня даже есть, на контейнерный скутер. Какая-то вот вибрация была небольшая от него. Шенгешные этих ставил, блин, они офигенные. Вот ему, получается, уже... Я уже запутался, он мне столько всего понарассказывал. Что я повторюсь, человек любит говорить. 1 или 2 раза отдавал в ремонт вот этот скутер. Один человек вот, перебирал мотор 1,5 месяца. 1,5 или 2, он сказал. Представьте, делал мотор. То, говорит, холодно, то он заболел. Говорит, поэтому я тебя привез, пока тепло мотора. Я говорю, а что мне? У меня он буржуйку растопил, да работай себе. Ну хорошо. Вот. То есть это был контейнерный скутер. Я сомневаюсь, что он с Японии пришел вот с такими болтами. То есть 2 вот родных, да, шестигранника, и 2 под плоскую отвертку. Вот я бы им руки, получается, отрезал их вот этим мастерам, которые вот так вот все растеряют и ставят вот это говно. Эти болты не проблема купить. Если ты потерял, будь добр, купи, подбери, если у тебя есть, поставь. Не вот это вот ширпотреб. Явно оно здесь не стояло. Скутер, повторюсь, в одних руках. А вот, пожалуйста. Вот так вот делают. Сейчас. Кстати, смотрю. Здесь как вот действительно как подшипники изношены. Сейчас приколю. Как-то вот знаете, как-то, блин, я даже не знаю, как охарактеризовать вот это поведение. Какая-то легкость вот тут. Ну вот я вот тут мотор перебрал, такого нет. Не знаю, сейчас разберем. На ощущение в натуре как-то подшипники слишком легко крутятся. Как-то, блин, непонятно, ничего понять не могу. Как-то, знаете, как с каким-то люфтом, что ли, я не знаю. Шорохом каким-то. Или я уже накручиваю себе. Как перекатывается. Перекатывается, понятно, из-за магнита. Но вот там, где легко. Слушай, ну жесть, не могу понять. Ну разберем, посмотрим, в общем. Все-таки, может быть, в подшипниках и дело. Ладно. И здесь, кстати, вот эта крыльчатка, она больше в 2 раза, чем на том 5БМ. Как они так делают? Хрен знает.
я сразу не заметил. Помимо того, что сволочи вот так вот делают, еще и рукожопы слезали здесь резьбу. Видите? То есть подставлена гаечка вот. Представляете? Супер. Здесь как-то открутилось непонятно. Офигеть. И вот и подпилено вот, потому что не влезало. Вот сука. Не, ну вот как? Это ж капец. Это ж капец. Этот коротковатый. Я его чуть-чуть просто, он, во-первых, был не затянут. Слушай, ну капец просто. Ой, я не знаю, с этим бороться. Ну что, не обошлось и здесь без приколов. Ну, во-первых, вот он здесь болты потерял. Один стоит, видите, уже не болотвертка, вернее, не один, а два, вот еще один. Вот. Ну а теперь смотрите, вот так вот закручен двигатель. Вот отвертку вставляю. Внимание на пальцы. Так. Надеюсь, эти затянуты. О, этот затянут. Нет. Так, этот. О, отлично. Так сказать, от руки. Так, 4, 5. 3 болта были откручены. Один только затянут. Ну, под десятку, я думаю, затянут. Продолжаем. Ну что, товарищи, давайте поглядим на это произведение искусства. Итак, кстати, теперь есть подозрение, что это скрепил сальник. Он здесь просто дубовый, ребят, я вам передать не могу. Он просто настолько дуб. И вот то, о чем я боялся, когда собирал тот мотор. И говорю, что в Ямахе вот эта косячина. Вот что. Так, давай, дружище, покажи нам. Вот, видите, что это? Это пружинка. Пружинка, которая слетела во время установки сальника. Так, ну подшипники, вы знаете, не сказал бы, что убитые. Вроде даже. Ух ты, мать твою, ты прикинь. Подшипники даже не такие, как я купил, а такие, как стояли с завода. Вот. Вот они. Вот такая маркировочка. Что за меломаны там, блядь, собираются? Задолбали. 63 299. Вот. И тут 63 299. Где он их взял? Потому что сейчас вот на коевских вот этих. То есть завод один. Куда я их дел? А, сюда положил. То есть сейчас на этих коевских у нас маркировка. Я почему на это сейчас обращаю внимание? Потому что когда я ему дал подшипник, он говорит: о, по этой маркировке я, наверное, сейчас не найду. И он по размерам начал искать. Вот. Здесь у нас не 63 299, а 62. То есть это 204 подшипник. Все знают, да? Вот. И еще один нюансик. Смотрите, маркировка вот эта, про которую он мне сегодня поведал. C3. Это маркировка подшипников с большим, ну, с допуском, с увеличенным допуском, специально для оборотистых двигателей. То есть он рассчитан до 12 тысяч оборотов. Вот. Коробку спалил. А у меня был подшипник, вот коробка оставалась. Подожди, ну вот же правильно, все на этой коробке. Вот, и на коробке есть эта надпись. Вот. 6204 64 9 C3. Вот он говорит, вот это C3, это и есть подшипники с увеличенным допуском,
чтобы при больших оборотах они сильнее нагреваются и они, получается, клинят. То есть, если вы пойдете на рынок, возьмете какой-то автомобиль, там какой-нибудь, который идет на генератор, вы можете попасть на эту тему. Если на нем не будет вот такой вот маркировки C3. Вот такая песня, друзья. Вот, ну что, хоть какую-то косячину мы здесь нашли. Блин, ну я не могу понять, почему. Ну, то, сальник, смотрите, здесь сейчас, наверное, будет видно. Ага, вот сейчас увидим. Видите, его загнуло. Его видно, что его загнуло. Его загнуло, и пружинка вылетела. И может быть сейчас я его этот самый вал вытащил. Его обратно плюх. Но хотя, блин, он настолько дубовый, что я сомневаюсь, что его так... А может быть он вставил, его загнуло. Да? То есть, понимаете, о чем я? Вот эту вот кромку туда вывернула. Вот. Он этого не увидел. И так и оставил. И вал начал крутиться. То есть, и когда он сильно уже нагрелся, он обратно сюда выпрямился. Ну и, соответственно, если его загнуло, ну тут видно прямо, вот видите, что есть, видно, что его по-любому загнуло кромку сальника. И, соответственно, если его так загибает, это стопудово вылетает пружинка, стопудово. То есть, вариант, то, что я сейчас вытаскиваю, пружинка слетела, просто отпадает. Просто отпадает. Ну вот как бы и все, друзья. Вот так вот собирают моторы. Я сам очень боялся. А почему я боялся? То же самое касается Дио. Ну на Дио, имеется в виду хондовские моторы, там проще. Там, в принципе, везде садятся сальники офигенно, кроме одного коленвала, танковального коленвала. Он на моторах F24E и F18E есть, танковальный, все знают. Вот. И на нем, то есть, здесь у нас, да, ой, сколько она там идет? Десятка, по-моему. Или 12, подожди. И здесь выступ большой. То есть подшипник, да, 20-52-12, то есть 20-ка. То есть в 2 раза превышает. И когда вы садите сальник, то есть я думаю, у кого-то, кто больше ремонтом занимается, такое было 100%. Тяжело посадить сальник, особенно если сальник говнокитайский. То есть он дубовый. Вот японский вообще без вопросов садится нормально. Что он мягенький, он так чпок, масличком смазали внутри. Он чпок и все. А вот эти китайские, я лично ставил, вот их ставишь, 1, 2, то и 3 раза может вылетать пружинка. Но там хоть это как-то чувствуется. А в Ямахе тяжело, потому что очень углубленное отверстие. Вот, поэтому желательно ставить хорошие сальники. Вот такие, как я взял. А где он? Вот. У него очень мягкое. Это... Я, кстати, у него сегодня спрашивал, говорю, что это за завод так делает. А он, короче, не буду врать, говорит, не помню. Сальники классные, они уже давно себя показали хорошо. Сальник Картека. Он стоит примерно в 2 раза ниже японского. Вот. Ну, чуть-чуть, может быть, там выше середины. Вот. Ну, блин, качество превосходное. То есть работает по сравнению с китайскими. Да, блин, 200 рублей зараза. Но ну там почти 180 рублей. На Ямаху дешевле, чем на Хонду оказалось. Вот, ну качество действительно классное. Так что на этом, ребят, лучше не экономьте. И чтобы у вас не получилась вот такая херня с этими сальниками. Так, ну и в закругление, товарищи. Сейчас попробую вам это все дело продемонстрировать. Вот подшипник со стороны генератора. А вот подшипник со стороны вариатора. Слышите? Скорее всего, да вот даже вот такое слышно. Скорее всего, вот это и звук появлялся при нагреве
Пока холодный не так слышен был, но когда нагревался, точно расширялся, еще и звук становился вот этот вот скрип со свистом, типа как он там, такое что-то. Хруст даже. Ну это реально жуть. Слушай, как так повезло на подшипник. Ну, вот такие пироги, друзья. Я думаю, это и была причина. Вы сами все слышите.